Redmond RV-S314 – это безмешковый пылесос с неплохой комплектацией и скромными габаритами. Серый и оранжевый пластик сочетаются в конструкции корпуса. На нем размещены кнопка сматывания шнура и световой индикатор включения в сеть, а мощность всасывания регулируется ползунком на ручке. Ее максимальный показатель 250 Вт. За фильтрацию отвечает система мультициклон 5+1, а объем контейнера для пыли составляет 1 литр. Достаточный радиус действия обеспечивается складной металлической трубкой и гибким шлангом. В комплекте с устройством поставляется минитурбощетка и еще 4 насадки для уборки щелей и различных поверхностей. Redmond RV-S314 займет минимум места и справится с очисткой от пыли как ковров, так и мягкой мебели.